Літо не лише пора активного дозвілля та насолоди теплом. Це час, коли значно зростає небезпека підхопити кишкову інфекцію, адже збудники, так само як і ми, люблять все смачненьке і дуже добре себе почувають в теплі. Видів кишкових інфекцій немало. Ефект однаковий людині дуже погано, тому важливо одразу звернутись до лікаря. Переконує завідуюча шлунково-кишковим відділенням Полтавської обласної клінічної інфекційної лікарні Наталія Полтавець. кишечные инфекции, в общем-то, остаются быть очень такой серьезным и актуальным вопросом. Это в любое время и в любую погоду. Но особенно обострение это идут, действительно, это весенне-летний период, когда начинают появляться много фруктов, ягод, вот, овощей, которые действительно недообрабатываются, будем так говорить. Да? Вот. И особенно большую роль, конечно, занимает это заболевание среди детского возраста. Это ну, около 60% населения всего это детский возраст. Поэтому э сейчас это актуальный считается вопрос. Что касается по течению, конечно, заболевания начинается это острое обычно, с подъемом температуры до 39-40 градусов. Вот. Это с выраженной интоксикацией, слабостью, ломоте в теле, появление рвоты, поноса, болей в животе, праздного характера. Соответственно, если при том, есть э, какие-то сопутствующие поражения, то есть желудочно-кишечного тракта или же заболевания докринной системы, то есть эти все процессы обостряются на этом фоне, и заболевание протекает более тяжело. Поэтому лечиться самостоятельно нежелательно и ждать, э, что оно само пройдет, оно не пройдет, оно только усугубит и ухудшит состояние пациента, и потом просто с этим ну, очень тяжело, и больной более тяжелее выходит с этого состояния астения долго сохраняется ну и соответственно диарений синдром более продолжительно проходит поэтому чтобы этих всех явлений не было при появлении первых клинических проявлений заболевания желательно сразу обращаться к врачу вот вызывать или скорую помощь или идти в поликлинику по месту жительства а доктор уже определит, потому что под эгидой кишечной инфекции могут протекать и хирургические процессы. То есть это уже врач может определить, что на данном этапе у пациента превалирует и правильно сделать, в общем-то, какие-то умозаключения, правильно направить больного в нужный стационар. Вот. Что касается профилактики, да, заниматься самолечением желательно не нужно, хотя у нас доступ к аптечной сети очень широк, и препараты начинают принимать дома все. И, ну, что в саму очередь, в общем, может немножко затянуть процесс. Обычно пациенты неправильно принимают препараты, и это тоже, в общем-то, отрицательно влияет на ход течения заболевания. Поэтому самое первое, что можно сделать дома, это промыть кишечник и желудок. Это 50% то, что человек уже себе правильно окажет медицинскую помощь. Доврачебную, будем так говорить. А дальше уже, в общем-то, задача уже врачебная идет. Ну а с профилактикой это первое, соблюдение правил личной гигиены. И будем считать, что, в общем-то, человек будет здоров. Э, продукты скоропорчащиеся желательно долго не хранить. То есть смотреть за термином сохранения продукта, особенно касаемо молочной продукции, которая очень быстро в общем-то, портится и является питательной средой для всех микроорганизмов, которые, в общем, существуют. Это касаемо творог, молоко, кефир, сыроводка, ряженка и так далее. То, что зачастую очень любят летом есть, да. Вот. Э, продукты майон с майонезом использование майонеза в салатах холодцов, особенно в летнее время это продукты, которые срок хранения у них в часы исчисляются то есть если приготовили то их надо быстро съесть и не хранить в холодильнике или же при комнатной температуре, потому что приблизительно при хранении 2 часа на при комнатной температуре то там уже может быть скопление массы бактерий, которые могут вызвать кишечную инфекцию ну и в холодильнике, конечно. То есть это должна храниться, сырая продукция должна храниться отдельно от приготовленной. Ну и мыть руки. Самое основное перед приготовлением еды, после прогулок и так далее. И, в общем-то, будем здоровы тогда все. Не пить не кипяченую воду, обязательно пить только бутылочную воду или кипяченую. И все будет хорошо. Усе насправді просто. Дотримуйтесь елементарних правил гігієни. Не чекайте, що проблема вирішиться сама. А перед трапезою придивіться уважно, що збираєтесь з'їсти. Скоропотящися продукти за цім треба очень. Дуже... Тобто, це кремові продукти, допустимо, бізе збите і так далі, сливки збиті. Тобто, це действительно є істочником питательної среда, что які... продаються, кремові там, допустимо. вся продукция, то есть это очень опасно, мы не знаем, какие яйца используются и так далее, потому что даже в сухом яичном порошке может сохраняться сальмонелла, которая является патогенным микробом и вызывает массу очень неприятных процессов. Поэтому желательно вот это все избегать, особенно майонеза и так далее. Есть люди, которые очень дома любят готовить майонезы в домашних условиях, используя при этом домашние яйца, которые тоже являются, в общем-то, источником действительно острых кишечных инфекций, которые были у нас в случае, когда вся семья заболевала от приема оливье, приготовленного с майонезом в домашних яиц. Тяжелые формы были течения, но, слава Богу, все обошлось. Немає обмежень, чого ми не можемо їсти влітку. Нам лише потрібно дотримуватись правил приготування страв і зберігання сирих і готових продуктів. Озброївшись порадами нашого експерта, продовжуйте насолоджуватись літом, і нехай ця прекрасна пора дарує вам тільки радість.